когда с вами играем в Митей, проходим первую голову. Так, берем отмычку, открываемся. Нужно выбираться отсюда. Так, что сделать-то надо? Сегодня будем без подсказок играть, наверное. Хотя нет, с подсказками поиграем. Я откуда должен знать, что мы тут? Молоток доставайся, давай. О. Так, теперь идем. Твою же мать! Какого черта? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, все, вот так делаем, сидим, ждем. У меня ключ есть. Ботик, ты. Я сейчас Погоди-ка. отсюда могу. Вот. Что-то здесь не так. Все так. Я ничего не делаю. Видимо, показалось. Да, показалось. Сейчас дверь закрою. Он что, уже инструменты притащил? Или это... Он еще... нет, он еще не притаскивал инструмент. Так и непонятно, для чего нужна пилка по металлу. Если ей в первой главе не пользуешься. Так, какие 9? Все, вспомнил. 6, 3, 8, 9. 6, 3, 8, 9. Какого черта? 6, 3, 8, 9 пароль. Я в прошлый раз в первой главе вводил уже. Что за фигня? Я в прошлый раз в первой главе вводила 6, 3, 8, 9. А где есть к инструментов из второй главы, когда ты знаешь? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, Да, показалось. показалось. Невидимо показалось. Я практически... Так, закрываем. Твою же мать! Кто это там шумит? И закрываемся. А я дверь-то закрыл в итоге, я не посмотрел. Да где ящик инструментов? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, показалось. Да, показалось. Так, стоп. Стопы. Я должен был знать, что тут вообще что-то есть за этой. Можно назад отодвинуть. Так, болторез.
через да. Надо закрыть на всякий случай. Точно рукоять. А, точно, вот тут надо. Так, все. Твою же мать! Что это за шум? Все. Ничего не было, никакого шума. Ничего не было. Тебе показалось. Ой, ящик инструментов. Спасибо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, все вроде бы сделал. Да. Видимо, показалось. Так, ящик Ой, рукоять. Ну, рычаг. Так, подождите, мне нужна доска. Питание я потом подам. Мне нужна доска сначала. Так, ну так-то. Твою же мать! Кто это там шумит? Лид быстрее. У него займет эта доска несколько времени. Давай, давай, быстрее! А ну, живо открывай дверь. Лид, ну быстрее можно. Гудбай. Ага! Где ты, черт возьми? Гудбай. Гудбай, говорю. Будь ты проклят! Проклятый, ты сам где? Я в последний раз спасу. Блин, паутина тут. Ненавижу паутину. Бежал за 9 минут 56 секунд, нифига. Мой рекорд, кстати, я последний раз бегал за 17 минут. Это самый мой рекорд был. Тут я прям быстро очень сделал. Давай следующую. Сегодня у подруги была вечеринка. Какой Много фон гостей. задний. Ой. Я хорошо
Нужно поскорее найти выход. Ладно, друзья, вторую главу будем проходить в следующем ролике, когда наберете 10 лайков. Всем пока.